Привет! Если мы еще не знакомы, меня зовут Кристина, моего мужа Костя. Мы на даче делаем ремонт, и в этом году мы установили вот такую вот чудо-камин-буржуйку. И теперь не только мы приятно проводим вечера, смотря на огонь, но еще и прямо здесь подогреваем чай. Он становится очень ароматным и, по-моему, даже более вкусным. А если тебе интересно посмотреть, как мы устанавливали эту буржуйку и вообще как мы делаем ремонт на даче, заходи на мою страницу, там очень много интересного, и подписывайся, и ставь лайки. И заранее спасибо!